Всем привет! Мы с вами находимся на Киевском шоссе. Жилой комплекс. Весна сзади меня находится. Так написано, здесь два детских садика. Школа. Все красиво со стороны. Сейчас посмотрим, что нам там предлагают. Проходим в офис продаж. Несколько очередей застройки. Комплекс будет загорожен, но не охраняем. 32 гектара земли. Со своей собственной инфраструктурой. Два детских садика. Раз, два школа. Там спортивный комплекс, футбольные поля, теннисные корты. Там два маленьких здания вышло да? А это торговый центр, да? Там торговый центр, там галкурный парк. Угу. Неотапливаемый, своя котельная, свой вот заборный узел. То есть здесь воду будут это прям Скважина будет? да? Не, а. не будут, а они уже есть, уже есть. скважины. Угу. Закрыты отъезды машин, то есть каждый двор образует единое пространство, и во двор нельзя будет заехать. То есть можно парковаться есть движение круговое можно будет парковаться по кругу. А Во дворах машин не будет, да? Нет, во дворах постельная площадка и детская площадка в каждом дворе. Угу. А по стоимости? По стоимости самая минимальная цена это на однокомнатную квартиру 38 метров 3 миллиона 596 000. 38 квадратных метров. А они с отделкой сдаются? Нет, квартира у нас без отделки. Без отделки. Ага. А сдача когда планируется? Первый данный мы уже сдаем, тут уже лежит вторая Где очередь, у нас будет сдаваться в конце этого года. Здесь несколько очередей застройки, 4 корпуса. 15, 14, 15, 16, 17. А в что там будет в спорткомплексе? Пока не знаю, еще нет проекта. А. Uh -huh. Садики рассчитаны на 120 мест, а школы на 880. А жителей всего сколько будет здесь? 4 тысячи квартир. Значит, а скажите, сколько километров получается? 27. 27 километров Да, комплекс так. у нас комфорт-класса, монолит, кирпич вот этот вот, пестренький ходил. Кирпичи облицовочный, потолки 3 метра, панорамные окна. То есть во всю стену, да, будет окна? Ну, практически там, да. То есть выход на балкон будет панорамное окно от пола, до потолка, а само окно будет 2,20 на метр шестьдесят. То есть от пола до подоконника у вас будет всего 50 сантиметров без стежки. А батареи как? Как батарея? Ну, для а Это маленькие конвекторы. Они в полу будут или? Нет, они, ну, как батареи у вас ну, батареи, вот они вот так. Угу. узенькие. Вот, угу. А двухкомнатная? Ну, сколько, или там квадратный метр как Разные По-разному, у нас подряд. То есть, одна комната 38, вы говорите, 3, 500? 96. То есть, получается, 96 тысяч, да, квадратный метр? Ну, поменьше. То есть цена квадратного метра зависит от э, квадратуры квартиры. А двухкомнатная чем сколько? 3500, чем больше квартиры тем меньше платится на квадратный метр. Двухкомнатная квартира от 55 квадратных метров до 70, минимальная цена 4 миллиона 200. 4200. 200. Угу. А трешки? трешки от 5 миллионов 600. 5 миллионов 600. 7 миллионов 200. 7200. Угу. Это в готовых у меня называется, да? И в готовых, и в строящихся. А цена наверное, не, зависит от степени? От... Ну, разные планировки, поэтому... То есть самое минимальное это 5600, самое максимальное ну, за 100 квадратных метров 7 миллионов 200. 7 миллионов 200. А буклет дадите кому-нибудь с да, планировками? У вас <свят> по первой очереди или по второй? Давайте по той, по той посмотрю. посмотрим. Александр, лежите. А uh -huh. цена там сколько? А, хорошо. Я вам сейчас все написано. в сердце какой этаж. А у всех когда надо в этот комплекс? 17 2017 скажите, сейчас с как дело вы стоит?

2 2, 4, 2, 3, 2, 3, 3, 3, а готовые корпуса, получается? То есть, всего 16 корпусов, больше 4 корпуса. Первые 4 корпуса это 16, 15, 14 пятый, 13. Это 4, 5, 5. Так, по -по уменьшающей площади. Да, по уменьшающей. Первые корпуса у нас, то есть, 1, 2, 3, 4, они будут вот, задавлены, они еще не в Ну, то есть, да, сейчас они будут строиться. Строят сейчас вот эти, 5, 6, 7, 8, 9. Ну, на сайте их тоже Можно посмотреть, на сделать какой-то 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 какой то какой то какой то какие то какой то то какой то то есть, то даже то какой то 5 то какой Угу. то какой то какой то какой то какой то какой ну, да, определиться, по квартирам посмотреть, Подведите, посмотрим. Угу, ну, там отделки нету, и стяжки нету, да? То есть ничего на просто бывает? И стены внутри, послушали, говорят, э, записываться на, на, просмотр, все покажут, расскажут. Комплекс э, очень даже симпатичен. Подписывайтесь, ставьте лайки. Счастливо. До следующей настройки. Уходит последний трамвай. Мне на спину звезды плюются. Собаки мне дарят свой лай. На веточках птички смеются. На веточкам птичка, пипец, Пипец мысли весел весело птичкам. И как завещал Бог отец, Недолго осталась яичка. Опять весна, опять весна, Опять мне воздух и Как сказала бы, жена, опять нажрался и гундосит. Опять весна, опять весна, Опять мне хочется смеяться. Давно хватило бы вина, Но как с весною не надраться.